Альхамдулиллах, вассаляту вассаляму аля расулиллах, бад. Сегодня, иншаллах, мы поговорим о имам Малике. Имам Малика говорили, что он имам дариль хиджра. Он был имамом Медины и имамом мазхаба аль-Маликия, который до сегодняшних дней люди следуют. Он один из имамов мазхаба. Ученый, великий имам, факих этой уммы. Имам Малик родился в Медине в 93 году. Он родился и вырос в Медине. Он вырос в то время, когда сильно было распространено ривая о хадисах. И он брал знания от больших табиинов и атба'у табиин. Если перечислять их, то достигнет сотнями. Одним из них был Нафи' Мауля ибн Умар, ибн Шихаб az-Зухри, Абу Зинад, Аиша бинту Саад бин Аби Ваккас, Яхья ибн Саид аль-Ансари. Имам Малик, его знание распространилось в Медине, и не только в Медине, в разных уголках мира. Люди приезжали из дальних стран к имаму Малику. Имам Малик преподавал, когда ему было 17 лет. Субханаллах, представь, 17 лет преподавать в Медине в его время, когда было огромное количество ученых, табиин и атба'у табиин в Медине. Даже некоторые его шейхи, у которых он брал знаний, некоторые даже передавали от самого имама Малика, как Мухаммад ибн Шихаб az-Зухри и Раби'ат ибн Аби Абдир-Рахман, факих, жители Медины, и Яхья ибн Саид аль-Ансари. Они даже передавали от имама Малика. В начале имама Малика люди знали как брат Надра. У него был брат, тоже требовал знаний, и был известен среди жителей Медины. Но имам Малик не был так известен. И когда имам Малик люди спрашивали, то в начале его требований знаний, то они говорили, что он брат Надра, и так его узнавали. Но прошло время, потом уже его брата Надра узнавали с Маликом. Они говорили, когда кто-то не знал Надр, кто он такой, люди говорили, он брат Малика. Имам Малик с ранних лет начал изучать религию. Он выучил полностью Коран и сказал матери: «Азхабу фаактубу аль-илм». Могу ли я пойти и записать знания? То есть в то время вот этот термин «записать знания» имеется в виду требование знаний. И его мать сказала: «Сначала иди сюда, одела его одежды ученых, одела на него чалму». Потом сказала: «Изхаб фактубиль ан». Иди сейчас записывай знания. И она говорила ему: «Изхаб иля Раби'а, фата'аллам мин адабихи кабля ильмихи». Иди к Раби'у, учись у него нраву прежде знаний. Субханаллах, сначала изучай нрав, потом и знания. И поэтому вот этот плоды искренности приносили и приносят до сих пор пользу для нас. Они сначала изучали нрав, адаб, потом уже изучали знания. Сегодня, к великому сожалению, мы видим, что люди начинают со знаний и не изучают нрав, и не приобретают нрав. Своими вот этими джахилевскими
понятиями, своими этим поведениями люди требуют знаний и не меняются, и остаются вот эти плохие черты, плохие нравы в этих людях. И потом они становятся требующими знаний. И вред от них бывает намного больше, чем пользы. Пусть Аллах Азза ва Джалля наделит нас хорошим нравом, хорошими нравами. И какой же хороший совет дала ему его мать. И также пример для наших сестер, матерей, которые воспитывают детей, для них является примером мать Малика. С ранних лет она помогала своему сыну, имаму Малику, в требовании знаний. И, субханаллах, сегодня, к сожалению, сколько бывает такие случаи, субханаллах, бывает, что иногда в семье бывают такие дети, которые проявляют желание требований знаний. Но родители погасают вот это желание. Они становятся причиной, они становятся преградой, чтобы это желание исчезло у ребенка. Аллах, это большой ни'ма, чтобы сам ребенок проявил желание требований знаний, изучения религии. Это большое ни'ма. Это не дано каждому. Большинство детей любит играться во все эти детские забавы. Но иногда бывают дети, которые проявляют желание, что они хотят изучать знания. Но мать или отец, наоборот, их сбивает с этого с пути. А дают, в общем, ненужные, ни в мирском, ни в ахире, ненужные какие-то места. Даже некоторые отдают на харамные места, чтобы кто-то изучал музыку, кто-то, чтобы танцевать и учился. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. И потом из этих людей что получается? А мог бы из них получиться известный имамов, требующий знаний, которые приносили бы пользу в первую очередь для своей семьи и также для общины. И поэтому матеря на них огромная ответственность воспитывать детей, так же, как воспитывали наши праведные предки. Чтобы они помогали своим детям изучать религию, чтобы они заботились о них. И имам Малик начал изучать. Он, подобно птицу, который летает между деревьями и собирает лучшие из его плодов, также имам Малик начинал ходить и брать знания разных маджалисуль уляма. И он придерживался одному шейху Ибн Хурмузу особенно. И он очень любил имам Малика. Имам Малик, субханаллах, когда он требовал знаний, Ибн Касим рассказывает удивительные истории. أفضى بمالك طلب العلم إلى أن نقض سقف بيته فباع خشبه. То есть требование знаний имам Малика заставил, чтобы он разрушил крышу своего дома и продал вот это дерево. Вот это он продал свою крышу как дрова. Субханаллах. Крышу собственного дома. Потом уже малят алейхи дунья бад. Мир, дунья склонилась к нему. Имам Малик, большинство находился в Биладуль Хиджаз, Медине, Мекке, и не выходил из этих стран. И он не выходил в Багдад. И когда ему говорили, чтобы он шел в Багдад, он приводил хадис «Валь Мадинату хайрун лахум лау кану я'ламун». То есть он оправдывался, говорил, Медина для них лучше, если бы они знали. Имам Малик, субханаллах, требовал знаний даже
праздничные дни, когда все люди отдыхают, когда все кушают, играются. Имам Малик в то время требовал знаний. И от имама Малика передается, что он сказал: праздничный день я пошел ибн Шихабу аз-Зухри, после того, как уже люди делали намаз, салатуль Ид, я пошел к нему и сел у него перед дверью. И потом ему разрешили войти, и Ибн Шихаб сказал: ты хочешь кушать? И он сказал: нет, я не хочу кушать. Тогда он сказал: что ты тогда желаешь? Он сказал: расскажи мне хадисы посланника, саллаллаху алейхи вассалям. И он рассказал мне 17 хадисов. 17 хадисов он рассказал мне. И он сказал: «Вама янфаука ин хаддастука валя тахфазуха». То есть, какая польза в том, что я тебе рассказываю хадисы, если ты их не запоминаешь? Имам Малик сказал: «Ин ши'та радаттуха алейк». Если ты хочешь, я могу рассказать тебе эти хадисы. Фарадаттуха алейхи. Я рассказал ему все эти хадисы. Субханаллах, 17 хадисов. Он не записывал эти хадисы. Он слушал, когда Ибн Шихаб ему рассказывал эти хадисы. Потом запоминал. Удивительная память. Удивительная память, субханаллах. 17 хадисов. Сегодня, чтобы учить 2-3 хадиса, нужно целый день. Чтобы учить так, чтобы ты не забывал. Имам Малик, когда болел, у него была болезнь, о котором он не говорил никому. И при смерти он говорил: я не говорил людям о своей болезни, чтобы это не было жалобой на Аллаха Азза ва Джаль. То есть, чтобы это не было похоже на жалобу в том, что Аллах Азза ва Джаль ему предопределил. Имам Малик также был испытан, как и другие ученые. Его испытание заключалось в том, что имам Малик говорил: «Лейса аля мустакрахи ямин». Нету, то есть клятва не считается того, или, скажем по-другому, принужденного клятва не считается. Принужденного клятва не считается. В то время правители, они брали людей и при байате, при присяге, заставляли людей клясться на таляк. И имам Малик сказал это. И, конечно, некоторым правителям это не понравилось, его фатва. И его заключили. И били имам Малика. До тех пор даже он от этих ударов пал в обморок. Субханаллах. Даже шрамы от этих ударов у него оставалось. Но имам Малик, субханаллах, когда его били и пришел в себе, он сказал: «Ушхидукум анни джаальту дариби фи хиллин». Я делаю вас свидетелями. Я прощаю того, кто меня бил. Аллаху Акбар. И после этого, когда дошло до некоторых правителей, как Абу Джа'фар Мансур, что его били, они как-то старались перед имамом Маликом оправдаться, просить у него прощения. Говорят, что Абу Джа'фар Мансур, он не сказал никому бить имама Малика. И когда он пришел в Хиджаз, делая хадж, он послал гонца имаму Малику и сказал, чтобы он пришел. Но имам Малик, чтобы оправдаться перед ним, что это случилось так и так. Но имам Малик в тот же час простил этого человека, того, кто его бил. Чистые сердца. Эти сердца чистые сердца. Эти сердца, которые ищут то, что у Аллаха Субхану ва Тааля, ищут довольство Аллаха Азза ва Джаль. И представь, в наше время тебя бьет кто-то из мусульман, притесняя тебя.
и потом ты прощаешь ему. Это очень трудно для сердца. И каждый из нас знает, как это трудно. Мы даже не можем забывать слово, которое было сказано, не говоря уже о ударах. И у имама Малика книга, известная книга Муатта, где собраны хадисы посланника, саллаллаху алейхи вассалям, где собраны асары от сподвижников и табиинов. То есть эта книга считалась самым достоверным после книги Аллаха Субхану ва Тааля, считалась самой достоверной книгой, книга имама Малика Аль-Муатта. До тех пор, пока не было написано имамом Бухари, его книга известная Сахих Бухари. До этого считалась самым достоверным книгой, это книга имама Малика Аль-Муатта. Некоторые правители, как Харун ар-Рашид, хотели, чтобы люди все следовали этой книге, чтобы все придерживались этой книги. Харун ар-Рашид был халифом того времени, и мы знаем, что большинство или мазхабы распространяется, если халиф придерживается того мазхаба, или судья, приближенный халифу, придерживается к какому-то мазхабу, это мазхаб в этой стране обычно распространяется сильно. И Харун ар-Рашид хотел повесить в Каабе эту книгу Муатта. Малик сказал ему, когда он хотел, чтобы все люди следовали этой книге: «Ля тафаль я амир аль-муминин», не делай это, о правитель верующих. فإن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في الفروع. Поистине сподвижники посланника саллаллаху алейхи вассалям, у них было разногласие в ответвлениях. وتفرقوا في البلاد, и они распространились в разных странах. Мас'уд был где-то, и в Куфе, кто-то был в другом месте, кто-то в Басре. То есть они распространились вот так. وكل مصيب, каждый из них на истине. وأنا جمعت من حديث أهل المدينة ما جمعت. А я собрал хадисы жителей Медины. ما كان لله فسيبدو. То, что было ради Аллаха, она выявится. И тогда Харун ар-Рашид оставил эту идею. И мы знаем, что сегодня мазхаб, который люди следуют этому мазхабу, мазхаб имама Малика, на сегодняшний день остался этот мазхаб. И большинство этот мазхаб в Марокко, в Алжире, в Тунисе, Мавритании, в этих странах. На эту книгу деланы шархи очень много, и самые известные шархи на них Тамхид и Истискар ибн Абд-аль-Барра. Имам Малик, рахимахуллах, он умер в Медине, Раби'уль Ауаль, вместе в 179 году по хиджри. И он был похоронен в кладбище Аль-Бакия, рядом с сыном посланника, саллаллаху алейхи вассалям, Ибрахимом. И мы очень коротко рассказали имам Малики. Чтобы рассказать подробно, нам понадобится несколько уроков о имам Малики. И даже десятки уроков, чтобы рассказать имам Малики. И на этом сегодня завершим. Альхамдулиллахи Раббил Аламин.